Вот, купила такую пресс-шайбу 1,3, ну, то есть сантиметр с небольшим. И буду ее вкручивать. Сейчас мне надо сходить, купить сеточки, прокладочки для кранов. Очень плохой напор воды. Думали, что это дело сетки, но не знаю, надо посмотреть, поменять. Видите? Здесь у нас есть сварщики, резка стекла. Когда-то я пользовалась этими услугами.